Ну что, братан, прошел еще один год Все друзья и знакомые соберутся вот-вот Придут, думаю, все, для кого ты важен А те, кто не появится, ну и лан, не важно Ну вот собралась вся близкая братва Сейчас присядем за стол и понесется делюга Перед этим, естественно, каждый ищет себе место Бряга ведь немало, но при своих не тесно Первый тот, прозвучи здесь твою честь Сегодня день рождения, да можешь, брат, присесть Будь уверен, услышишь со всеми пацанами, ты посидишь и вспомнишь с ними, что было пройдено и теми и другими. С днем рождения, брат, тебя я поздравляю. Паша, поздравляю! Я думаю, будет не лишним тебя поздравить с днем рождения, пожелать тебе счастья, здоровья, удачи, хороших продаж, коллег таких как мы замечательных покупателей, таких как наш оператор, который тебя потом тоже поздравит. В общем. Не напейся, на работу приди вовремя. Паша, поздравляю тебя с днем рождения. Дорогой мой Паша, мы с тобой отсидели не один год в одном классе. Я думаю, ты помнишь свою прическу а Леонардо Ди Каприо с вот таким вот, вот такой вот щелкой, когда ты делал вот, вот это вот движение в твоей школе были. Хоп, хоп. Ты был в школе очень популярным мальчиком. Тебя любили, ну, я могу сказать, все девочки нашего класса, хотя, наверное, не все, кроме меня. Но сейчас мы с тобой поддерживаем дружеские, крепкие отношения. Уважаемый любимый мой Паша, хочу поздравить тебя с днем рождения. Пожелать главное крепкого-крепкого здоровья. Удачи, везения во всех твоих начинаниях, а также творческого вдохновения в твоей работе. Мы все поздравляем тебя с днем рождения. Ты молодец! Пашка, поздравляем! В свои годы мне, наверное, хотелось больше всего, чтобы было куда возвращаться. И теперь я хочу пожелать то же самое. Куда бы ты ни уходил, где бы ты ни был, главное, чтобы было место, куда ты хочешь вернуться. А место, куда ты, куда ты хочешь вернуться, это там, где тебя ждут и Чтобы оно у тебя всегда было. Маша, Паша, поздравляй. Ныряй, летай, зарывайся в землю, прыгай с высоты. Паша, с днем рождения! Паша, с днем рождения тебя. Как говорится, люби секса много денег, Чтобы стоял в кожней хате руха любила, ни мозги не мыла, шею не пиляла, бы ты был красавчиком, всегда на высоте, велосипед твой почини, будем вместе кататься. Держись и с днем рождения. Вот. Целую, и люблю. Вызывают. Пока. Паша, поздравляем с днем рождения. Паша, Поздравляю тебя с днем рождения. Мы, конечно, знакомы с тобой не так давно, но люди творческой профессии просто не могли не познакомиться, живя в одном городе. Я хочу тебе пожелать, пусть у тебя все будет. Будет так, как ты хочешь, будет так и тогда, когда ты захочешь, в нужном количестве, в достойном качестве, все так, как ты мечтаешь. В нашей жизни нас спасают два чувства. Это любовь и чувство юмора. У тебя есть и одно, и второе. Не теряй, пожалуйста, свое безумное чувство юмора, и пусть в твоей жизни всегда будет много-много любви от любимой жены, от потом будущих деток, от родителей и от друзей всего тебе самого-самого-самого хорошего. Паша, поздравляем с днем рождения. Паша, в прошлый раз, когда мы ездили поздравить с днем рождения Люду, у тебя получился маленький скандал дома. Я, наверное, может, маленький, конечно. Я, наверное, пожелаю тебе взаимопонимания, семейного благополучия, чтобы не было у вас таких скандалов. Ну и скажу банально, стихами, хай счастья не счастье, ваш не пускаем». Хай скажем, ему, что вас дома немае. Поздравляю тебя с днем рождения. Дорогой Паша, в этот праздничный день мы хотим пожелать тебе всего самого хорошего. Делай всегда правильные поступки и никогда не делай шаг назад, потому что падать далеко и больно. Иди всегда вперед, иди к звездам, иди. Паша, с днем рождения, всего тебе самого лучшего. Паша, я тебя витаю с днем народжения, счастья и здоровья. Щоб в тебе було багато дітей, щоб ти ніколи не болів. Вітаю тебе. Паша, чоловіків зросліють після 25 років. Я вже бачу, що ти повзрослів, став серйозним хлопцем. Ти душа компанії. Я думаю, що в тебе гарне майбутнє. І жінка в тебе молодець. Все розуміє. З Днем народження тебе, Паша. Ми тебе всі вітаємо і бажаємо всього тобі самого кращого. Пашка, поздравляємо! Пашка поздравляємо! Пашка поздравляємо! Пашка поздравляємо! Паша, ми тобі бажаємо справжнього сімейного щастя, щоб скоріше ви купили собі отаких от чарівних діток, які будуть радувати вас. Сімейного благополуччя, розуміння, удачі як на роботі, так і поза роботою, гарного настрою, щоб здоров'я ніколи не підводило. Ну і всього-всього найкращого. От те, що ти сам собі бажаєш. Ми приєднуємось і бажаємо тобі того. Ж. З Днем народження! Поздравляємо! Поздравляєм! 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 Поздравляем! Раз-раз. Господи, ты меня слышишь, раз-раз. Вспоминаю, чем мы тут собрались. Сейчас, сейчас. А, Пашку поздравили, точно. Пашунька, в общем. А, тут намечается неплохой праздник. А сколько Пашки будет? Пашенька. Пашенька как-то... Не, Паша, да? А я как назвала? Паша, Пашенька, Павел, Павел, Паша, Паша, Паша. Ты мне прикалываешься, да, как я буду делать это самое? В раздумьях стою. Посмотрите налево, посмотрите направо, обратите внимание сюда, да. Смотри, смотри. Сдумай, подержи его, да, мы с тобой... А, бачиш, а так от. Ти думаєш, легко це було, так? Да? Я не готова. О, отак взагалі, так. Вообще, да, це супер, це ровно. О, стоїть. Так. А, це вони. Це, це а поки мене видно. Сейчас я воду з машиною доставлю. Давай підошмо одну минутку, а потім воду, хорошо? Папа, быстрее, я буду. Ты что, не слово? Момент. Семья Бейза. Вот это все, оно ж пише. Нет, ты что? Давай же без суржика. Без суржика в интернете, пожалуйста.